Всем привет и добро пожаловать на How Fix It. В этом видеоруководстве я покажу вам, как заменить слуховой динамик на айфоне. Прежде чем приступим к ремонту, я покажу вам инструменты, которые понадобятся для разборки айфона. Набор отверток, пластиковые лопатки, присоска, инструмент для вскрытия экрана, пинцеты, водостойкая клейкая лента. Я оставил ссылки на все инструменты и запасные части в описании под видео. Также советую использовать магнитный коврик на протяжении всего процесса разборки, особенно при ремонте такого устройства, как iPhone. При разборке следите за расположением каждого винта, чтобы потом успешно собрать iPhone обратно. Также вам не придется беспокоиться о потере винтов, все они будут надежно удерживаться на магнитном коврике. Итак, начнем. Выключите iPhone и открутите два винта, расположенные рядом с портом зарядки. Нагрейте заднюю поверхность стекла фена в течение 2 минут. Зафиксируйте присоску и потяните ее вверх. Вставьте край лезвия в тонкий зазор между задним стеклом и корпусом. Из этого положения постепенно начинайте отделять заднее стекло. Медленно открывайте заднее стекло, соблюдая особую осторожность, поскольку оно все еще подключено к материнской плате. Удалите винты на панельке, прикрывающую разъем аккумулятора. Помните, что у каждого винта есть свое место, поэтому держите их в порядке для последующей сборки айфона. Используйте пластиковую лопатку, чтобы отсоединить шлейф батареи. Удалите винты, крепящие панельку разъема зарядной катушки. Теперь вы можете заменить динамик. В описании я оставил ссылку, по которой вы можете приобрести новый динамик для вашего iPhone.
Теперь, когда все собрано, давайте проверим iPhone, чтобы убедиться, что все работает нормально. Если все работает нормально, приступаем к завершающему этапу сборки и восстановлению защиты от влаги и пыли. Удалите старую клейкую ленту с корпуса вашего iPhone. Используйте изопропиловый спирт и ватный тампон, чтобы удалить оставшиеся мелкие кусочки клея. Аккуратно совместите край клейкой ленты с корпусом iPhone. С помощью лопатки прижмите клейкую ленту по всему периметру корпуса iPhone. Теперь отделите переднюю подкладку от клейкой ленты. Прижмите заднюю стеклянную крышку по всему периметру корпуса, чтобы зафиксировать ее положение. После этого затяните последние два винта, расположенные рядом с портом зарядки. Если это видео оказалось для вас полезным, поставьте лайк и подпишитесь на получение новых технических руководств. Посетите наш веб-сайт, чтобы получить дополнительную техническую информацию и еще больше инструкций. Помните, каждая техническая задача – это возможность улучшиться и расти. На этом ремонт завершен. Вы были на How Fix It и увидимся в следующий раз.